Уже ближе к закату солнышко садится. Вот. Хризантемки, вернее, здесь розы, а здесь астры гигантские, но уже на семена оставленные, посмотрите. Вот. Начинают раскрываться для семян, в общем, созревать. Вот, что-то созревает, а что-то нарождается. Посмотрите, бутоны роз еще будут. Тепло постоит, посмотрите, белые розы, уже сколько раз срезали их, и вот новые бутоны, посмотрите, очень откликаются на воду, потому что уже больше месяца нет дождей, ждем дождей, но их все нет и нет.